Приветствую, это Илья. Поговорим про бедность. Вообще, как я это вижу. В современном обществе бедность это звучит как некое клеймо. Причем бедный человек, в кавычках, представляется в обывательском воображении лишенным каких-либо благ, которые может себе позволить человек богатый, в кавычках. Насколько я это вижу, люди в основной своей массе оценивают благосостояние по неким атрибутам, которые выделяют его из общей массы людей. Хотя намного разумнее было бы подходить к благосостоянию не с позиции неких выделяющихся на общем фоне атрибутов. Когда я жил в Петербурге, я часто совершал велопрогулки по Крестовскому острову, и во время этих прогулок видел много дорогих машин, например, Lamborghini. Я на самом деле не имею ничего против того, чтобы люди катались на любых машинах, в том числе и на таких. Просто, как я думаю, ездить на Ламборджини по Петербургу – это безумие, если учесть наличие колей в петербургском асфальте. То есть сам факт дорогого автомобиля кажется безразличным, чего нельзя сказать о неуместности его использования в таких дорожных и климатических условиях. Как мне кажется, это просто неразумно. Я думаю, что это просто стремление выделиться, не имеющее ничего общего с практическим смыслом использования такой машины. На самом деле я не говорю о том, что не ездить на таких автомобилях это хорошо. Просто настоящее благополучие измеряется не тем, что не возможностью человека просто внешне выделиться из общей массы при помощи дорогой вещи, а в его независимости от внешних оценок его состояния как такового. То есть благополучие – это то, что не отделяет внешними препятствиями одного человека от другого. Хотя в случае со стремлением выделиться понятно, что человек думает о себе то, что он становится выше других только потому, что он может позволить себе такие недешевые атрибуты жизни. Я не считаю, что богатство это плохо, если оно добыто своим, так скажем, трудом, да. Если же человек сидит на госкормушке и занимается распределением ее содержимого по большей части в пользу своих карманов, то это вовсе не богатство. Я думаю, что богатство – это то, что улучшает жизнь не только отдельно взятого человека, но и всего общества, потому как деятельность на пути к богатству способствует этому. Хотя само богатство и не является ее целью, а скорее всего лишь ее побочным продуктом. Бедность – это не хорошо и не плохо. Можно привести пример с двумя людьми, один из которых живет на улице, а другой ни в чем себе не отказывает в плане доступности материальных атрибутов жизни. Кто, на ваш взгляд, из них, вот из этих людей, более богат? На мой взгляд, более богат первый человек, потому как он в меньшей степени зависим от денег, чем второй, в том смысле, что у первого есть необходимая мера дохода, от которой пусть и зависит его жизнь, но она есть. Я не говорю сейчас о сознательных ограничениях. Второй же более зависим от денежной системы как таковой, потому как для него деньги – это показатель некоего общественного статуса, с которым он идентифицирует себя в этом обществе. Но это принцип, присущий западным обществам. В России же не совсем понятно вообще, что такое богатство. Я думаю, что в России человек, который ездит на Ламборджини, и человек, копающийся в мусорном контейнере в поисках объедков, это одни и те же люди по своей сути. Потому как не совсем понятно, зачем иметь такие дорогостоящие атрибуты, живя в России. Если, конечно, доступ к этим атрибутам получен не благодаря административному ресурсу, да, в кавычках.
Почему в России бедные люди? Я думаю, что для начала нужно определить, есть ли как таковые бедные люди в России, и что мы понимаем под бедностью именно в России. Бедность можно рассматривать только с позиции некоего усредненного представления об уровне материальной обеспеченности. Хотя если мы говорим об отсутствии у людей способности видеть причинно-следственные связи между своими мировоззренческими идеями и непосредственно своей реальностью, как это происходит у людей в России, то можно заключить, что никакой бедности нет. И состояние людей при такой причине его возникновения не может считаться бедностью, так как это состояние является закономерным следствием такой неспособности видеть причинно-следственные связи.